Починається друга частина. Зараз ви міняєте сторонами, але є певні корекції, певні моменти, які міняються. Зараз команда, яка грала з синім маркуванням, вони саме атакували. Зараз вони будуть оборонятись. Команда жовтих, у вас головна місія це якраз підірвати на третьому поверсі, тобто на криші, на даху. Якраз... Зараз, секунду. На даху якраз підірвати зрив пакет. Поставити свій прапор. А, аптечки розкидані знову по полігону. Як виглядає аптечка? Бо Бу, були випадки, коли приносили коробки. Коробка тобі такі. Так, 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 це, це не те. Ось так виглядає аптечка. Вона може бути білого кольору, але головне це червоний хрест. А ще одне повідомлення для всіх. Як тільки розвідники... Як ви бачите, що тільки розвідник виходить з прапором, ви маєте право вже ввести вогонь. А розвідники хто? Ну, можна було з Ви розвідники, так? Ми йдемо разом. Вони іщуть флаги, а ми їх прикриваємо. Десять секунд Ми разом йдемо, правильно? Розвідників 4 плюс ще двоє. Бріжні здалі ваше, ближні ваше. А мы стреляем, а? мы сейчас не можем стрелять, да? Да, когда не сплатно. Надо тут, кстати, занять. тут? Да, да. Желтый, А? Отсюда, сторону, чтобы ты все сделал, не знали, чтобы ты увидел план.

Но желтый, сейчас идут справа по весу. Ну, второй. Желтый вынесли флаг свой. Желтый. А. Желтый под забором. Понял. они по-прежнему по будут пытаться прорываться а, за килхаусом. Смотри, можешь все я, я так я сейчас набегу к дому, подбегу к встрече. А, к понял, понял, да. вдоль забора, ну, вдоль домов, они, видимо, это вся толпа в то здание пошла. Да. Ходят, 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 как раз в здание идут. Видели, да? Прижмёмся, да. Чамих, да, сука? Туборг, свет под твоим кутом. Только так. А? Я вот туда, под пленцо подойти Я вот. и, и заднее обойти вокруг. Что думаешь? Широко или так? Ну, вот так.

Ворожих объектов было на спауне. Трое из них осталось. Шесть вместе с командиром выдвинулось в направлении э, да, в направлении леса э, напротив спауна. Соответственно, они будут пытаться сейчас проходить по тому флангу. Э, еще поступило предложение встретить эту группу в лесу, обойдя ее нахрен еще дальше по лесу. Они плавно продвигаются от первого здания. Прием. Плюс-плюс. Мы как раз вдвоем с Лириком тут им идем навстречу. А, прекрасно. Рекомендую чуть-чуть обходить с леса. Они будут двигаться где-то метрах в 30 а, от забора. Прием. Плюс-плюс. Мы тут нашли землянку, сделаем им засаду. на на краю. Я аптечки у мастера он сказал, как задаток, за еще одного, если будет еще один мертвый, так поняли. да, нам инструкторы, Гейм сказали, сказали, что все желтые уже нарезаны, типа, и нам тут нет ну пошли, короче, искать желтых, потому что мы тут наверное, будем долго ждать. Открытый кинотеатр через лес. Берем в плен. они сказали, что надо помогать, домике, в том, который у нас был в садовом сидят и сидят.